Всем привет! Едете? Такой звук. Шаркающий. Шик-шик-шик-шик-шик-шик. Уже звук совсем другой. А такой звук, как будто у вас в колесе камушек такой. Чик-чик-чик. Только чуть громче. Вот, ускоряетесь, замедляетесь. Забрали. Оказывается, одна сторона болтается. Вот эти части загнулась и выскочила. В конечном итоге, что была причина? Проржавело отверстие под вот этот болтик стандартный, где он фиксируется, проржавело, и дырочка стала намного больше. Пришлось сделать вот так вот. Поставить шайбочку, болтик с гаечкой. Сейчас зафиксируем фиксатором резьбы. Ну, я думаю, что и так будет прекрасно ездить. Сейчас только надо там почистить, чтобы не упирался болтик. Вот, и фиксатором резьбы зафиксировать. Так что такая мелочевка. Испугала, как будто там кардан как будто не хрустит, а шумит. Или шрус трется обо что-то. Такое ощущение. А всего лишь болтик свалился и терся тормозной диск внутри. Создавал такой звук. Ремонт произведен. Когда вы снимаете тормозной диск, ну, суппорт, понятно, со скобой снимаете, нужно здесь внутрь засунуть отвертку, покрутить, чтобы колодки сжались ручника. Обращайте внимание, где у вас регулятор ручника. Вот так вот. Не снизу, не сверху, а чуть сбоку, по правую руку, ближе к пружине. Когда собираете, надо обратно разжать, но самое главное, чтобы диск не подкусывало. Вот. Так что ничего сложного, но вот такие мелкие нюансы возникают. Болт упал, вот он шкреб, такой звук, такой шик-шик-шик. Стальной звук неприятный, как будто в колесе камушек. Мелкие нюансы понадобятся два, ну, либо один шестигранник на 7, потому что сверху длинный подлазит, снизу не подлазит, и головка на 18. Вот головка на 18.